В этом выпуске я продолжу рассказ про летний отпуск в целом, про автопутешествия с семьей. В прошлый раз мы с вами побывали в рекреационной зоне побережья Байкала, около поселка Безымянка, и чинили сломавшийся автомобиль. Ну а в этот раз мы порыбачим в Забайкальском национальном парке, отдохнем на курорте Аршан, наберем целебные источники Хангорула, но обо всем по порядку. Итак, мы выехали в Забайкальский национальный парк. Испытано на себе. Так как у нас достаточно длительный будет тоже длительная остановка на Байкале, то нужно набрать питьевой воды. Будут дети. Вот, ту воду, которую можно без кипячения пить. Задача у нас осложняется тем, что нужно наполнить 50-литровую канистру. Заезд достаточно такой, во-первых, а во-вторых, высота. Бурятия относится к числу регионов, богатых разнообразными минеральными источниками. Почти в каждом районе Бурятии есть свои лечебные воды, но в большинстве своем они дикие. В республике известно 303 минеральных источника и 55 минеральных озер, расположенных в разных районах. Местные жители источники воды называют аршанами, что в переводе с бурятского языка означает «целебная вода». Аршаны почитают как священные места. Разбирательный. Рыбешки. Все, хватит. Так, Ой, осторожно. На секунду набирается, да? Ну, 50 литров набрали. Ну что, друзья, вот так прямо у дороги из святого источника набрали питьевой воды. Я думаю, хватит на неделю. Все, теперь продолжаем. Друзья, ну что, мы выехали еще раз на Байкал, потому что установилась хорошая погода, и все-таки нашей целью изначально был Чевыркуйский залив, поэтому сегодня мы туда выдвигаемся. Друзья, ну вообще вот такие остановки, они, конечно, очень интересны сами по себе, будь то это индивидуальное путешествие, либо это движение туристов в автобусе. То есть, например, мы вот останавливались на реке Хаим, и достаточно большой поток туристов, отдыхающих наблюдали. Ну и вы можете как бы подойти к самой реке, немножко умыться. Также работают две кафешки, которые, по-моему, обслуживают достаточно большой поток туристический. Вот. Ну а мы в свою очередь направляемся в то место, где были в 2019 году. Нам там очень понравилось. Это бухта Окуневая. Единственное, что буквально вы скоро увидите, там есть такой момент по самой дороге. То есть несколько дней подряд лили дожди, и я не знаю, насколько состояние этого пути. Ну, посмотрим. В 2019 году мы были на Nissan Safari, а в этом году вот этот автомобиль Tahoe с кнопочным включением полного привода, который срабатывает мне где-то через раз. Ну,
не будем загадывать, просто посмотрим. Сейчас у нас планируется остановка в поселке Усть-Баргузин. Там мы докупим продукты и заправим баки для лодки. Вот уже виднеется мыс Святой Нос. Мы держим путь на КПП национального парка, Забайкальского национального парка, где проведем следующие где-то дней 7. По крайней мере, по погоде все очень даже хорошо. Солнце, облачно иногда, но дождей больших нет. Дожди закончились вчера буквально. Река Баргузин. Там очень много рыбаков, я смотрю. Рыба есть. Скорее всего. Вот. Раньше этого моста не было. Здесь была такая небольшая переправа. Вот такие вот красоты. Ну, то ли еще будет. Здравствуйте. На Кунёвый Почиров Руслан Валерьевич. Так, ну что, мы на территории парка. На двоих человек, взрослых, двоих детей, с лодкой, машина, все вместе на 7 дней вышло 4000 рублей. Двигаемся мы сейчас в бухту Окунёвая. Сейчас проедем. С левой стороны у нас будет Баргузинский залив. Затем, дойдя до поселка Монахово, уйдем немного в горы. Ну вот, надо сказать, что вот Яндекс.Навигатор очень хорошо с этим справляется. В принципе, не заблудимся в общем. Мы благополучно добрались до бухты Окунёва, поставили лагерь, а на следующий день, когда я собирал лодку, на другом конце бухты появился гость. Короче, медведь вышел на берег. Мишка небольшой. Люди пугают его, отпугивают. В течение недели, пока мы были в бухте, он из любопытства приходил еще несколько раз, но всегда это ограничивалось отпугиванием, звоном кастрюль и сигналами. Так, ну что, мы собрали лодку. Сейчас поедем настраивать мотор. Подъемный транец желательно сделать так, чтобы он работал более-менее в таком хорошем режиме работы. Так, ну что, мотор настроили. Так как это подъемный транец, в принципе, получается винт почти как под водомет.
Здесь регулируется по высоте и потом фиксируется вот этими, там получается не 4, а 8 болтов. Все, и пока настраивали, доехали вот до такой красоты, такой птичий остров. Огромное количество птиц. Вот, даже выключим. Красиво? Да. Нравится? Че, обратно? Или на Ушкани? Предложение съездить на Ушкани острова прозвучало как шутка, но тем не менее в 2019 году мы их посещали. Это заповедный архипелаг островов, где очень любят отдыхать байкальские нерпы. Ушкани острова можно посетить, заказав лодку или катер, но мы воспользовались своей лодкой. Потом расскажу. Вот, смотрите, какой улов. Сразу закинул и поймал, да? Только что. Вот это что? Да. Чуть вот так повиси. Ну так с ней рыбалка очень кстати. Есть, да? что ли? Ну, там что-то двигается. Это уже какой по счету? На 10-й. 10-й. Да, до сидит. Я дома. Так, фрикцион. О, здоровый, да. Смотри. О! Давай. Представляешь, Давай, дядя Егору. на день упал. Вот это нормально вообще. Ты точно хороший. Вот они здесь, вот они. Не, я того вон оттуда припер. Да? Почти из-под берега. Ага. Я его прямо сильно долго тянул. Ну все, сегодня коптим рыбу. Кажется, или что? О, сразу две. Ариша молодец. Дядя Егору сразу. Ариша, улыбнись. Первая на удочку. Молодец. Вон там, я только сейчас Смотри, поняла, какой что вот, это за твоя натяжка. ладошка. Это Ну, вот смотри, такая да, вот хорошо. штука, вот такая вот, да? Да, Боишься? это грузило. Давай. Блин. Сейчас, подожди. Давай. Есть. Вообще красава. Вот это ништяк. Просто отец, кровь. Не привлекаем внимания. Пригодилось. Пацак пригодился. О, можно я тоже возьму? Даня увидел это другой размер рыбы, да? Ну это уже нормальная такая, да? Ну, Да. Ну вот, я тоже такую хочу ловить. Лови колокольчик с рыбой. Папа, лови колокольчик с рыбой. Папа, лови колокольчик. вот отличная рыбалка. Наш улов. За час. Основное занятие, когда вы отдыхаете с лодкой, это, конечно, рыбалка. Что касается Чевыркуйского залива, то тут на спиннинг можно поймать окуня и щуку. Что касается лично нашего случая, то за все дни пребывания в бухте Окуневая нам попадались окуни, и только один раз удалось поймать щуку ближе к поселку Монахово.
Но настоящие рыбаки тут черные бакланы, которые ежедневно добывают себе пропитание, занимаясь коллективной рыбалкой. Не побоюсь этого слова, огромные тучи этих птиц с участием чаек загоняют рыбу, летая кругами, и выхватывают ее из воды. У них такая коллективная охота. Рыбалка. Хорошие солнечные дни и рыбалка – это отличные составляющие летнего отпуска. Если вы еще не пробовали копченого окуня, то настоятельно советую вам попробовать. У нас с собой была коптильня, и по этой причине мы даже ни разу не приготовили уху. Мы коптили каждый день. У меня даже закончилась готовая щепа, которую брали в магазине. Ну, щепа дело не хитрое, я взял березовую дровину и настрогал щепы для коптильни. Щепа кладется в самый низ, немного замачивается водой, сверху в 2 ряда укладываем подсоленую рыбу, ставим на угли примерно на полчаса. Получаем отличный результат в виде вкусного копченого окуня. Класс. Все, вы готовы? Готовы, да, капитан? Я не поедем. слышу.
один из дней мы посетили бухту Змеиную. Одним из самых притягательных мест в Чевыркуйском заливе для туристов и отдыхающих является Змеиный источник. Это один из наиболее горячих источников на Байкале. Температура воды в нем колеблется от 35 до 45 градусов. Источник используется для лечения радикулитов и болезней опорно-двигательной системы. Но находиться долго в такой ванне нельзя. Говорили, ручная лиса есть. Я аж испугался немного. Смотрите. Есть, да? Фотка с лисой? Да, но я же не Вообще видела, что она бежит. И потом мы все такие, о, лиса. Обалдительно наглая, да? Ну, нам... Меры безопасности давай. Если вы почувствуете какое-то там, например, головокружение, то сразу же выходите или что-нибудь типа такого. Хорошо. Ну, что-нибудь, если вам плохо А станет. сколько минут можно находиться в такой ванне? 5-10 минут. Давай. Я тебе машу. Ариша, далеко не плыви. Прям вообще леденючая вода. Так, ну что, это знаменитая бухта Змеиная. Здесь две ванны радоновые, 35-45 градусов, похолоднее, погорячее. Ну, эффект есть, достаточно интересный. Ну и что, мы так достаточно вовремя приехали. Сейчас вот прибыли еще туристы. А ванны, как вы видели, они достаточно такого небольшого размера. После Чевыркуйского залива мы направились в Варшан. В этот раз к нам присоединилась семья Тимофеевых из Якутска. А по пути мы встретили наших земляков, которые путешествовали на микроавтобусе. Ну что, друзья, мы сейчас в Улан-Удэ. Сегодня у нас выезд в Варшан. Вот это автомобили наших друзей. Они едут на теплые озера. Тут у нас еще на парковке мы встретились с ребятами, у которых очень интересный проект. Сейчас они поподробнее об этом расскажут. Да, Михаил, расскажи про ваше путешествие. Вы когда выехали с Якутска? Мы выехали в пятницу. Это было какое число? 4 августа, да? 5 августа. Да, сейчас уже 4-й день, как мы едем. Держим путь до Алматы, Казахстан. Едем вот на этом аппарате. Делика 91 года. Как я понял, вы его приобрели прямо перед поездкой, да? Ну да. За сколько? За 180 тысяч. И какие планы на него? Сделать автодом. Вложить еще сюда. Ну, я уже ходовку сделал, перебрал. Движок у него контрактный, поэтому там особо трогать ничего не надо было. Ну, по салону кое-что сделать. Ну и сейчас в Иркутск доедем, сделаем кондиционер. И дальше уже будем ехать таким образом. А по автодому сейчас салон идет как вы в стандарте. Что планируете поставить? Да, сейчас салон идет в стандарте. Капитанские сиденья. Ну, мы это все будем потом снимать. И потом уже обшивать вагонкой или ламинатом посмотрим. Сделаем уже проект. Я на драйве уже сделал себе блок. Ну, буду потихоньку туда добавлять. Если что, Миша Швили, добавляйтесь. Твои впечатления вообще, вот автопутешествия, какие плюсы и минусы есть? Ну, плюсы, то, что ты видишь разные места, открываешь для себя мир, видишь красивую природу. А минусы, ну, конечно, затраты. Все-таки по России у нас дизтопливо, ну, дизельный автомобиль, он сейчас считается самым дорогим, поэтому так себе. Вот, минус только один — топливо. Ну, в целом, да, получается, все равно вы везете с собой много вещей, да, то есть
много человек, как бы ехать, если на том же самолете или на поезде, это, наверное, скорее всего, гораздо, ну, во-первых, не очень интересно, Да. а во-вторых, тоже по деньгам выходит нормально. Да. Ну вот у нас как бы комфортно. Мы уже 2 дня ночевали в этой машине и спали по 6-7 часов нормально. И сколько человек у вас? Нас 5. 5 человек спокойно размещается в Делике. Да, 4 взрослых, 1 ребенок. И это еще не сделан автодом, да? Это еще не сделал автодом, да. И это еще куча вещей, то есть весь багажник сзади, сверху, поэтому. И нормально едем, без каких-либо, не знаю, стеснений, какого-то дискомфорта. Курорт Аршан – это уникальная лечебная местность, которая дарит здоровье жителям Бурятии и соседних регионов, как взрослым, так и детям. Курорт был основан в 1920 году, и до настоящего времени сочетание природных лечебных факторов, горного климата, ландшафта, углекислой и минеральной воды Аршан, сульфидных иловых грязей не имеет аналогов в России. Сегодняшний день гораздо лучше по погоде, нет дождя. Вообще, в целом, в Аршане в этом году много дождей. Вот, и сегодня мы пошли к источнику. Следующая наша остановка — это поселок Жемчуг. Здесь находится горячие ванны, душ, по-моему, даже есть аквапарк. Анатолий, как вам отдых? Хорошо, отдыхается, кушаем, едим и едим. Едем и едим. Вот, что хотел сказать. Приехали, вышка, сейчас должны принять теплую ванну. Это недалеко от Аршана. Тут мне что нравится, здесь вид на горы. Я здесь уже бывал, в этих горах. Так что мне здесь вдвойне приятно. Друзья, у нас очередной день в поселке Аршан, и сегодня мы двигаемся в такое место, куда приезжают практически, наверное, со всей России. Это местность называется Хангор-Ула, и там расположено большое количество целебных источников. Практически там, допустим, точно есть глазные болезни, да, для глаз, для почек, для печени, для сердца. В общем, и люди приезжают туда, даже некоторые в лесу прямо ставят палатки и в течение достаточно длительного времени пьют эти аршаны. Вот. Ну, а наша цель сейчас набрать с собой определенный объем, который сможем унести. Ну и, конечно, тоже немного оздоровиться. Двигаться до источников нужно определенное время по проселочной дороге. Дорога достаточно хорошая, несмотря на то, что в Аршане все лето идут дожди, но есть еще такая мысль, что, скорее всего, в этой местности дождей было меньше. Вот. Всему виной высокие горы около Аршана, и там есть такой свой микроклимат. Сейчас проселочная дорога должна смениться берегом реки, достаточно таким каменистой узкой дорогой. Ну, даже здесь уже тоже достаточно узковато. Так, ну что, мы подошли к развилке. Значит, здесь в самом конце находятся печеночный, почечный, нервный, мужской и женский источники. Сейчас около почечного источника встретили мужчину, который набирает. Он говорит, что давно тут не был.
и дал рекомендацию пить почечный Аршан теплым по полстакана. Так, это нервный источник. Набираем желудочный, воду. Говорят, местные хорошо лечит желудок. И тому свидетельство большое количество благодарных надписей, которые висят на деревьях. Всем привет! Мы давно планировали путешествие по Байкалу. Байкал примечателен тем, что у него есть огромное количество красивых мест, где можно посетить, изучить. Мне в Байкале что нравится, то что это идеальное место для автопутешествия с семьей, где в любом месте можно расположиться, поставить палатку, кемпинг. Не смотрите, что Байкал как бы это одно большое озеро, это большое количество интересных новых мест, да? И также мы посетили Аршан и узнали много. Я каждый раз уже третий раз туда приезжаю, и Аршан для меня открывает что-то новое, там, новые места, новые интересные ощущения. Но в целом я доволен поездкой. Мы уже вторую неделю путешествуем, считая с выезда из Якутска со семьей. 7 лет, получается, 7 лет назад были здесь на Байкале и проехались почти по тем же местам. Ну и плюс еще на Аршан съездили. А вообще вот отдых с детьми, он как-то отличается от отдыха, допустим, без детей? Да, конечно. Интереснее. Эти детские хлопоты добавляют контраст в автопутешествии. Угу. Конечно, мы уже все подготовились к этому автопутешествию, взяли все с собой необходимое, то, что нужно детям, то, что нам пригодится, что у нас никаких трудностей не возникало, только одни плюсы. Да. То есть в машине у вас все есть и для кемпинга, и для отдыха, просто, допустим, в гостевом доме, да? Да, мы располагались как в палатке проживали, так и в гостевых домах по территории Байкала. Ну что, друзья, мы уже прибыли, пересекли границу Хангаласского улуса, скоро будет паром и дом. Вот в таком виде у нас автомобиль. В принципе, сейчас на этой парковке хотелось бы поближе познакомить с автомобилем семьи Тимофеевых. Это Hyundai Tucson. И, соответственно, давайте посмотрим, как у них организовано внутреннее пространство. Мне кажется, это будет интересно. Так, ну что у нас? Автомобиль Tucson 2017 года. 2 куба, 4 ВД. И купили его в прошлом году зимой. Вот у нас с автобоксом идет он. Так, как подготовились мы для поездки? Так как поездка у нас дальняя и длительная, с предположением было с кемпингами, остановками и заселением в гостинице. Мы предусмотрели такую небольшую эргономику и расположили все в коробках. Это намного удобно и упрощает поиск и сбор постоянный сбор вещей. Здесь, допустим, у нас расположились продукты, да, то есть все консервы, там коробки еды и так далее. Здесь, в этой коробке у нас кемпинговая, кастрюли, газовые баллоны, кружки, ложки, ножи, ну и чай, кофе тоже здесь расположилась. Здесь коробка более теплых вещей детская, здесь более летняя одежда, да, детская. Это рюкзак для вещей.
мелких вещей электроники, там ноутбуки у меня расположились. Ну и вот мелкие как бы необходимые принадлежности, да, как сок и туалет. Верхнюю часть я использовал, закрепляю с помощью вот этих стяжек, чтобы во время дороги они не болтались. Как видите, все конкретно держится, и в поездке нам ничего не мешает. Они привязаны к подлокотнику, ну? Да, они по подголовнику. Подголовнику привязаны, да, вокруг. И ничего у нас во время поездки не люфтит. Слушай, ну у вас двое ребят, и внутри как вот очень интересное решение с как называется? Со спинкой. Со спинками, да. Да. 8 часов дети находятся в салоне, и поэтому мы максимально комфорт им обеспечили благодаря различным, наверное, диковинным, да, штучкам. Вот, допустим, шторки. Они, ну, если сильно солнце мешает, они могут как бы закрыться самостоятельно. Также закрыть. Для воды тут, они иногда тут игрушки свои. Игрушки могут положить в эти, да, кармашки, чтобы что-то такое вот, допустим, здесь мы планшеты ложим, телевизор мелкий, да, можно сюда положить. Здесь крепление для смартфонов, они мультик смотрят. Вот у Ксаны есть петелька такая хорошенькая, где, ну, одежду могут сюда вот положить, повесить. Видите, мы под ногами положили наши вещи, да, это чтобы им не было, ну, долго ноги не висели. И это помогает. Спинка пассажирская хорошо наклоняется. То есть это, вот, допустим, это в таком положении это городская как бы езда, а в длительном пути полностью наклоняется. Это помогает, ну, как бы разгружает. То есть детей с поясницей или шея не затекает, и они во время поездки хорошо лежат, спят. Также у младшего сына вот. Также у нас одеяло есть, да, они могут открыть. Вешалка, вот все у него в таком же варианте. Ну и чемодан, для чемодан, там наши личные вещи, которые нужны для заселения в гостиницу. Мыльный сменный. Ты же в гостиницу приехал, взял чемодан, Да. и все там внутри. Да, то есть сразу выехал, не надо там коробку там поднимать, только, ну, ты уже весь. А в оранжевой, там в передней сумке, в оранжевой, там уже кемпинговая теплая одежда. Как бы только мы достаем, когда именно в палатке располагаемся. Ну и, соответственно, автобокс там, ну, открывать не будем. наверное, Автобоксы, там палатки, столы, стулья, спальники, карематы. Все расположилось, ничего не мешает. Хотелось бы поблагодарить Анатолия за подробный рассказ. Все очень просто, эргономично и, главное, практично. То, что нужно для длительных поездок на автомобиле. Вот таким был наш летний отпуск этого года. Путешествие и отдых на автомобиле имеет ряд несомненных преимуществ, но вы должны сами для себя решить, готовы ли вы к такому виду отдыха. Нужно не забывать уделять должное внимание состоянию автомобиля, брать с собой все необходимое для комфортного отдыха абсолютно всех членов семьи, продумывать маршрут и, конечно, наслаждаться дорогой и отдыхом. Это был проект «Испытано на себе» на канале Якутия-24. До новых встреч в эфире! Испытано на себе.